Хотел задать такой вопрос. Вот в далекие романтические времена приходили рыцари под балкон к любимой даме. Что они пели? Серенады. Да, под окнами стояли и пели серенады. А что сейчас можно услышать от мужчины, который стоит под окнами? Мат и отец. Не, ну да, да. Эй, Люся, я ключи забыл, брось! Нет, я решил, надо исправить это положение. Это неправильно. Надо вернуться к истокам. Сейчас я вот буду петь романсы, буду петь серенады. Дорогие женщины, специально номер для вас. Вот как вас величать? Да. Елена? Редкое русское имя. Елена. А по отчеству? Борисовна. Елена Борисовна. Елена Борисовна, прекрасно. Меня Игорь Владленович. Можно Игорь. Можно Гоша. Можно Гугусик. Можно котик. Пупсик. Что-то я завелся. Все, Елена Борисовна, сейчас буду петь для вас. Давай что-нибудь классическое. О, отлично. Я люблю вас, я люблю вас, Ольга. Не надо меня поправлять, Шуль. Елена Борисовна, пожалуйста. Сейчас исправишься, чего? Я люблю вас, я люблю вас, Елена Борисовна. Как одна безумная душа поэта еще любить осуждена. Нормально? Я вообще сейчас все песни буду петь про вас. Отлично. Как упоительный с Еленой Борисовной вечера. Любовь, шампанское, закаты, переулки, цветы, объятия и долгие прогулки. Мы будем рядом, как два зуба у бобра. Я все песни буду петь про вас. Елена Борисовна, а вот. Живет в белорусском Полесье кудесница леса Елена Борисовна. Елену Борисовну не шукай вечерами. Надо что-нибудь такое. А, отлично. Снова дождь рисует мне на заплаканном окне твой печальный силуэт, Елена Борисовна. Ты мне чудишься везде, и на суше, и в воде, и в большой сковороде, Елена Борисовна. Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую, не вспоминая ни о чем. Много задует, меня жена за это вздует, а в лоб окурок забычкует, по тыкве двинет кирпичом. Баю-бай, должны Елен Борисовны ночью спать. Ра-ра-ра-ра-ра. И должны они Христенк с собою брать. Ра-ра-ра-ра-ра. За ночь ты устанешь очень. Я тебе дам спокойной ночи. Мой старый сад, Данфрен, Данфран. Лети, Елена Борисовна, там сны висят, Данфрен, Данфран. На всех ветвях, Елена Борисовна, я во сне
привижусь вам и буду танцевать канкан и голый прыгать по ветвям для вас, Елена Борисовна. Радовать хочу тебя сегодня, радовать, сметану в борщ тебе накладывать и огород тебе копать. Радовать, готов я твой кроссворд разгадывать и за тобою кость догладывать. И тещу мамой называть. Ну а теперь серьезно. Une vie d'amour que l'on s'était jouée et que le temps est désarticulé jour après jour blesse mes pensées. Tant de mots d'amour et nos cœurs étouffés dans un sanglot l'espace d'un baiser. Sans rester sourd et tous mes ennuis ont changé. Для тебя одной звучат слова любви, любви святой, больного сердца крик. Один лишь миг важен в моей судьбе, чтоб повторить тебе. Вечная любовь, жить, чтобы любить до слепоты и до последних дней. Одна лишь ты, жить, любя одну тебя. Елена Борисовна. Аплодисменты Елене Борисовне, пожалуйста. Миш Смирнов, ты где? Аплодисменты. Елена Борисовна, если можно, пожалуйста, встаньте, чтобы вас все видели. Елена Борисовна, повернись к залу. Елена Борисовна, моя жена. Вместе мы уже 32 года. Елена Борисовна, это вам. Спасибо.